Горохострел – это тот персонаж, растение, герой мужской в своем роде, без помощи которого вы бы, дорогие зрители, потеряли бы свои мозги на первом же уровне. Своего рода это легенда своего времени, нашего мира, и вот многие из вас знают о нем что-то больше, чем то, что предоставляет он свои услуги за 100 солнц. Сомневаюсь. И именно поэтому я Орех, да-да, тот самый Орех, на которого поздним днем подло напали зомби несколько лет назад. Тот самый Орех, который из последних сил ухватился, что даже пришлось совместить себя с телом зомби. Да-да, это тот самый Орех, который после длительной реабилитации начал сниматься во множестве таких картин, как ПВЗ Гибрид, Fusion, легендарнейший клип по ПВЗ «За тобой цветы» и множество иных проектов. И сегодня я начинаю свою интереснейшую рубрику, в которой я познакомлю вас с множеством интересных личностей, расскажу о фактах, которых вы возможно не знали, и возможно даже расскажу о своей нелегкой работе уничтожения зомби вместе с ними. И начать свою рубрику я хочу с персонажа номер 1 в мире Plants vs Zombies. Да-да, конечно же, это Горохострел, который хоть и первый в игре, но в иерархии мафиозной семьи Гороховых он к большой грусти в угоду своих не столь выдающихся способностей занимает далеко не первое место. Но даже так, он не покладая листьев всегда демонстрирует свои способности в наилучшем свете, выкладываясь на все 100 солнц. Да-да, ведь он стоит тех самых 100 солнц, которые могут падать с неба днем и которые ночью с неба не падают. А чё приходится использовать? Да-да, подсолнухи или солнцекрип, способности которых выдавать солнце. Солнце, за которое по итогу и можно приобрести любое растение, в том числе и Горохострел стоимостью, как я уже говорил, 100 солнц. Да-да, который он отрабатывает по полной в мере своих возможностей, в чем я даже сам убедился, работая с ним. Да-да, было дело. Помню, даже однажды я задал ему каверзный вопрос, поинтересовавшись у него: как вот тебе удается так быстро выращивать горохи и стрелять им? На что вот как сейчас помню, он мне коротко и четко ответил: тяжелый труд, обязательства и здоровый, солнечный, сбалансированный завтрак с углекислым газом делают это возможным. Лично меня эти слова потрясли, отпечатавшись в душе, и определенно повлияли на мою дальнейшую жизнь. Удивительное растение на самом деле Горохострел, и несмотря на свои скромные характеристики, очень мудрое. Очень-очень жаль на самом деле, что в игре ему предпочтение редко дают, но оно и понятно. Стоимость, да-да, тех самых 100 солнц, перезарядка 7,5 секунд, урон силой 20 единиц и уровень прочности в 300 хитпоинтов. Обычно уже на уровне 1.6 его смещает новый источник огневой мощи — ледяной Горохострел. Да-да, тот самый Горохострел, умеющий стрелять уже не простыми, а ледяными горошинами. И после получения которого, как правило, все растения, открывающиеся дальше, также превосходят обычный Горохострел во всем. А с получением выбора у него не остается практически шансов удержаться в слотах из-за отсутствия какой-то эксклюзивной механики, сумевшей бы помочь ему самому или поддержать другие растения. Тем не менее радует, что он все же благодаря, да-да, невысокой цене в 100 солнц может быть полезно хотя бы в качестве раннего растения, да и в мини-играх и конвейерных уровнях ее персона довольно часто встречается. И хоть вряд ли кто-то, наверное, будет комбинировать его с пнем, да-да, тем самым пнем из семейства Гороховых по меркам авторитетной второй части франшизы Plants vs Zombies, но его снаряды, так же как и более старших горохов, подвержены эффекту горения, увеличившего урон вдвое. И уж если мы начали говорить про другие Горохострелы, то он так же, как и остальные горохи, тоже ничего не может поделать с наклоном крыши. Да-да, той самой крыши, которая появляется после локации Туман и которая является последней локацией игры. А то есть на которой происходит босс-файт. Да-да, сражение с тем самым легендарным зомби-ученым, который в прошлом являлся близким другом нашего безумного соседа, зовущегося Безумным Дэйвом. Возможно, может сложиться впечатление, что Горохострел максимально невзрачный персонаж игры, и вкратце его можно описать таким, неким транзитным растением до получения чего-то уникальнейшего, и отчасти это правда. Но, все же узнав его получше, его персона становится интереснее. Мало кто, наверное, знает, но в Nintendo DS-версии Plants vs Zombies существует очень уникальная мини-игра, где фигурирует несколько растений, в том числе и я. Но самым главным героем из всех выступает именно Горохострел. Если в этой мини-игре завести с ним диалог, он сочтет это признанием, начинает как сам не свой выпускать горошины, создавая впечатление, что на нем использовали подкормку из второй части. Да-да, ту самую подкормку в виде листа, который можно как получить зомби, так и купить за монеты, которые в свою очередь можно получить также из зомби или прохождение уровня, или за реальные деньги. Да-да, реальные деньги, которые можно заработать, пойдя на работу. В общем, если перестать разговаривать с Горохострелом в этой мини-игре, то горошек впадает в тильт, жесткую депрессию, уже сочтя, что им воспользовались, и под угрозу уже попаду я, Орех, который там есть. Поэтому такого делать не стоит.
Тем более, что в этой мини-игре есть Гаргантюа. Да, той самый здоровяк из уровня 5.8 и 5.9 на локации Крэша, который меня просто размажет. И на спине которого то и дело сидит мелкий шкет, поджидающий наилучший тайминг, чтобы сесть в ваши мозги. Шутить шутки с ним определенно не стоит. Так же, как и прикалываться не стоит над Грохострелом, ведь почему-то наш бог, Джордж Фен, решил по итогу лишить Грохострела бровей, которые по информации с моих специсточников у него были. А на некоторых изображениях по типу игрового автомата, да, в той самой мини-игре игровой автомат, где нажимая рычаг, ты то и дело как последний лудоман пытаешься убить что угодно, а по итогу теряешь все солнца до последнего. Ну в общем, смотрите, на изображении у Грохострела почему-то листья как у двойного, но это не двойной, бровей же нет. И уж не знаю, насколько это достоверно, но говорят, если сами листья убрать, Грохострел перестает быть Грохострелом, превращаясь в покемона по имени Bellsprout. Да, того самого покемона, дебютировавшего в легендарном аниме Покемон в 77-й серии под названием «Первый раунд начали», когда главный герой Эш героически сражался в Плато Индиго. Можно ли после этого сказать, что не будь такого жанра как аниме, не было бы и Plants vs Zombies? Думаю, вполне. Что ж, надеюсь, вам этот ролик понравился. Знаю, что многие из моих зрителей тоже весьма известные растения. Очень часто я, например, встречаю арбузопульт у себя в комментариях. Им мои ролики, по всей видимости, наиболее нравятся. И поэтому, если вы и сами имеете какой-то опыт с Грохострелами обыкновенными и узнали или знаете что-то, о чем я не рассказал, то буду рад, если вы поделитесь этим в комментариях. И помните, в каждом из нас есть частичка Грохострела, так же как и у растений в игре его текстуры.